Там начинается история, Запасів озброєння в Україні вистачить до кінця літа, після чого може виникнути критична прогалина. У нас, я веду свої журнали, служби РАУ в частному порядку. У нас все нормально. Ми закриваємо потреби на процентів. У нас, в общем, десь недоїмка виходить, така, щоб було все пучком 25%, 30%. Это зависимость от США. Мы идем сюда по нарастающей, как и в ЕС, так и внутри Украины. У нас все будет нормально. Вот эти всякие билды, их надо поменьше читать. Нью-Йорк-Пост и т.д. и т.п. Агент Краснов скасувал санкции против кількох российских компаний. Серед них Рособоронэкспорт, Тембанк, Мирбизнесбанк, Российский финансовый альянс, РФК-банк. Ну, и ряд предприятий, связанных с ВПК. Ну, понятно, что он Роббе. Он, я так понимаю, по мировой прессе, он наложил вето на поставку нам дальнейшего вооружения. Есть два варианта. Паники никакой не должно быть. Первый вариант. По решению программы ПРО. Ну, ПРО это против ракет мы должны нанять лоббистов, которые работают в США под этим Рейтоном. Это их ключевой лидер по производству ракет. Он все виды ракет делает Рейтон. Локет Мартин нам могут поляки помочь, потому что они с Локет Мартин на одной ноге. И пролоббировать вопрос, чтобы Трамп и Дарпа его дала добро на продажу за деньги нам. То есть есть первый вариант – Трамп хочет прекратить нам помощь, но хочет получать за это живые деньги. Это ничего страшного, просто надо начать платить, вырастать со штанишек. Это первый вариант. Второй вариант. Трамп нам отказывает и даже за деньги. Это значит, он полностью агент краснул. Значит, мы тогда ну, с лоббистами, может быть, их надо финансировать, чтобы они подогревали Конгресс постоянно к бунту. Но основную ставку сфокусировать на компанию MBDA, проект MT, Франция и Италия. У нас есть <coughs> подруга наша Милони, она за нас полностью. Как бы она там Трампу не улыбалась, и, и Макрон. Просто попросить Макрона, чтобы мы, мы должны следующим путем пойти. У Макрона есть 44 батареи с МТ, а то и 46. Мы должны попросить в экстренном порядке штук 6-7 с МТ, чтобы он нам дал сейчас. Ну да, вот дал. За что этими процентами, кредитами, как бы там ни было. И мы должны эти деньги, которые нам направлять есть, перенаправлять сейчас денег на расширение производства с МТ, чтобы они ускорили процесс производства ракет. Потому что нам эти базовые потребности по сбитию баллистики российской, которая летит быстрее 2,5 махов, мы можем следующим путем. Это Patriot Пак 3 Пак 2 это ТААД американский, они нам его никогда не дадут, они только евреям дают в Израиле. Это САМТИ, не хуже ТАДА. И это программа rou 3 Харьстри, это одно и то же, это... Совместно США и Израиль. Компания Рафаэль. Они нам эту ракету тоже не продадут. То есть у нас единственное. Еще есть такая сырая разработка у Ирана. Они хвастались. Но не факт, что она сбивает. То есть мы должны все усилия приложить на программу развития СМТ. Франция, Италия. Это наши партнеры. Мы с Европой сидим на одном суку. Мы живем в Европе. Мы центр Европы. Мы самая большая страна в Европе на эту минуту, до сих пор. Поэтому я отменяю какую-то зраду по обычным вооружениям. Как говорит там этот Писков, то, что это такая залупа похожая у этого УПУ. Он, он говорит, что чем быстрее нас оружие закончится, тем они нас быстрее победят. Не дочекаются. Я только сказал, это был такие анекдоты В Радянському Союзі, дід сидить на зупинці автобусной. і проїжджає там машина, дідусь, як проїхати туди від вашої зупинки. А він, та так, так, наліво направо. Потом під'їжджає машина очередна, привіт дед. як доїхати до следующего города? А он достає кулемет, і каже, Ось ми дочекалися, дочекались, Ось так і у нас. Все нормально. У нас. На 70% вопросы по вооружению закрыты. По программе дронов, которая это основной вид поражения пехоты, у нас все окей. У нас проблема это баллистику сбивать. И Трамп знает, либо у нас дергает за яйца, чтобы мы платили реальные деньги, либо он просто хочет нас побыстрее задушить. Вот одно из двух. Это как бальзам плюс ополаскиватель. Не промахнемся. 50 на 50. Все, я разрулил хату. Волноваться не надо, надо по путем по пойти первым нанять лоббистов американцев, которые сидят под компанией Рейтон и Локхит Мартин. Если нам там откажут и за деньги, то идем путем просить у Макрона 5-6-7 батарей с МТ и инвестировать все бабки, расширять и программу с МТ дальнего радиуса. Все, все, Ватсон, все. Выпью за ваше здоровье квасу. То, что Трамп на эту минуту не сделал ни одного действия, которое бы вредило России, это налицо. Тут не надо быть Юрием Рашкиным. <coughs> что для нас выход, для Юрия Рашкина праздник. Он с таким лицом, с таким воодушевлением сегодня. А я же говорил, кто такой Трамп. Мы знаем, кто такой Трамп.